Станіслав Валяў гераіню абраў невыпадкова. Ёю стала калега па працы Жанна Шамбанович. Праз яе мужчына і захацеў раскрыць ролю сучаснай беларускай жанчыны. Станіслав прызнаецца, што 3 тыдні збіраўся з думкамі, а затым за адзін дзень завяршыў тэкст. Як вынік адзіны ў вобласці удастойны дыплома ў номінацыі «Профессионал». Давайте начнем, что это все-таки было эссе, форма короткая и достаточно тяжело уложить все свои мысли в 3 страницы. Начнем с этого. Ну, я скажу, жизнь моей героини была достаточно насыщенной, интересной. Она была и хозяйкой села, и работала технологом в цеху. Ну вот, мне кажется, как раз-таки это и раскрывает нашу белорусскую женщину, то, что она многогранная, все может, если захочет. У номінацыі «Любитель» перамагла студэнтка 3-го курса медицинского універсітэта Марына Грынкевич. У сваёй працы удзельніца конкурсу адлюстравала гістарычны факт, где показала роль жанчыны с медицинского пункту гледжання. Я на все объекты стараюсь смотреть с творческой позиции, с необычной, возможно, даже с детской. Это мне помогает совершенно по-иному смотреть на этот мир и создавать какие-то новые произведения, видеть все совершенно по-иному. Там можно было взять исторический контент, мифический образ и на основании его создать уже в современной интерпретации. Я с точки зрения того, как это все в хирургии связано, в оказании помощи людям. Сёлета на конкурс было пададзена каля 90 заявак у 4 номінацыях. Навучэнец, студэнт, любитель, профессионал – гэта супрацоўнікі СМИ ва ўзросце до 35 гадоў. Традиционно Гомельская область сильна в золотом пере. Это говорит о том, что здесь на земле талантливые люди на Гомельщине. Уверен, что награды будут у нас и по республике. Поэтому конкурс очень знаковый. И надо сказать, что вот этот симбиоз сегодняшнего турбулентного мира, доброты и тепла женщины, он дорогого стоит, и те работы, которые мы видели, они об этом говорят. Падвядзенне вынікаў рэспубліканскага этапу адбудзецца до 15 чэрвеня. Работы пераможцы будуць размешчаны ў рэгіянальных і рэспубліканскіх СМИ, а таксама на сайтах арганізацыйных структур грамадскага аб'яднання «Белая Русь». Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».